Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология, доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор и ведущая этого канала, я ведический астролог. И тема сегодняшнего видео — это прогноз на ноябрь 2025 года для рыб, восходящих, солнечных, лунных по ведической астрологии, а не по месту рождения. Если вы знаете свой асцендент или восходящий знак ведической астрологии, то в таком случае для него смотрите видео. Если не знаете и время рождения свое точно не знаете, то в таком случае под каждым видео пересчитаны даты, в которых Солнце было в тех или иных знаках именно по ведической астрологии, и смотрите тогда прогноз для своей даты. Также ведических астрологов я приглашаю на свой новый курс по Чарадаша Джаймини, который называется «Глубина Чарадаша». Запись на этот курс по ссылке в описании в комментариях к этому видео. И давайте обсуждать ноябрь, который у нас все перевернет с ног на голову. Со 2 ноября по 26 ноября Венера заходит в ваш 8-й дом гороскопа. И вот если у вас, допустим, были какие-то переговоры к этому времени, если у вас были какие-то вот в процессе именно договоренности, когда вы что-то обсуждали, переписки какие-то, может быть, то есть вы познакомились, например, с парнем, с девушкой и вели какую-то переписку, и вам казалось, что этот человек вот вам очень нравится, вы будете общаться, либо если вы ходили, например, по собеседованиям, или вам кто-то предлагал работу, там тоже вы вели переписку, или еще по каким-то вопросам, по продаже машины, или еще чего-нибудь. Вот транзит Венеры по 8-му дому гороскопа обрывает вот эти вот все переписки. То есть говорили, ни до чего не договорились, вдруг раз человек пропал, не отвечает. Это касается вот таких вот вопросов, особенно договоренности по партнерству, по деньгам, может быть, по транспорту, по совместному какому-то творчеству и так далее. Также транзит Венеры по 8-му дому гороскопа предупреждает вас о том, что нужно быть внимательнее с вашими вещами, документами, одеждой, косметикой, украшениями, может быть, там компьютерами, ноутбуками и так далее, потому что есть тенденция на то, что эти вещи могут, допустим, неудачно положили куда-то, документ найти не можете, либо теряться, где-то оставляете. Поэтому держите свои вещи под присмотром. В поездках особенно проверяйте, чтобы все с собой вы взяли, чтобы вы ничего не забыли. Потому что вот есть тенденция на то, что вы можете забывать где-то свои вещи. Помимо этого, есть еще указание на то, что вы можете, знаете как, сами погружаться в какую-то вот тайную жизнь, связанную с какими-то новостями, которые у вас происходят, или что-то такое. То есть вот какие-то могут быть новости, которые вас введут в такое состояние немного голову в песок зарыть, немного вот задуматься, подумать, что происходит. 5 ноября будет полнолуние в вашем 2-м доме гороскопа. Полнолуние во 2-м доме гороскопа, оно завершает что-то во 2-м доме. То есть у кого-то из рыб это может быть завершение каких-то рабочих отношений, закрытие какого-то источника дохода. То есть как будто бы у вас какой-то источник дохода уходит. Ну, может быть, это точно так же у кого-то намеком на увольнение. Это могут быть перемены в родительской семье, перемены в питании, лечение зубов, зрения и так далее. С 9 ноября по 23 ноября Меркурий начинает свое ретроградное движение в вашем 9-м доме гороскопа. И ретроградность Меркурия в 9-м доме гороскопа начинает откатывать особенно процедуры, которыми вы будете заниматься в начале ноября. Что это за процедуры? Это оформление чего-то в госорганах, связанное с недвижимостью, транспортом. Пойти в госорганы по вопросам недвижимости и транспорта. Оформление в госорганах чего-то, связанное с партнерством или вашими партнерами. Какие-то такие вот вопросы. Договоренности, переговоры с отцом, учителем, руководителем и опять же с органами власти о чем-то. Вот это все начинает откатываться, появляются какие-то препятствия, появляются какие-то «но», которые могут поставить на паузу, либо не дать вам сейчас это сделать.
А с 11 ноября по 5 декабря ретроградить будет еще и Юпитер в вашем пятом доме гороскопа. С одной стороны, Юпитер зашел-то всего в октябре, 18 октября в ваш пятый дом гороскопа, и мог так улучшить вашу ситуацию, допустим, в отдыхе, в развлечениях, встрече с друзьями, с детьми, вернее, вопросы подхода, изменения вопросов к деторождению, возможно, даже больше времени проводить с детьми. И тут Юпитер начинает свое ретроградное движение и откатывает, как бы вроде бы возможности появились и опять исчезли. Либо меняются планы по рождению детей, по запуску каких-то проектов. Но я про Юпитер отдельное видео записывала, поэтому можете посмотреть, что там этот Юпитер у нас будет давать. Но в целом у вас вот вопросы детей, деторождения, общения с детьми, вопросы обучения тоже очень сильно могут меняться по Юпитеру и Меркурию в том числе, потому что они в пятом и девятом домах будут ретроградить, в двух домах, которые отвечают за детей и за обучение. С 16 ноября по 16 декабря Солнце зайдет в ваш девятый дом гороскопа, и это в какой-то степени улучшающий тоже транзит, потому что Солнце мало того, что шло по 8 дому гороскопа, так еще по знаку своего падения. И всегда Солнце это такие в 8 доме гороскопа антикризисный менеджмент, а тут Солнце заходит в 9 дом. Ну, тут есть, конечно, такие тенденции на то, чтобы, в принципе, обращаться по каким-то спорным вопросам в высшие инстанции. Также есть тенденция на то, что в целом повышается ваша, может быть, вера, повышается ваша такое надежда на удачу состояние. Это будет прояснение каких-то вопросов, связанных с госорганами, связанных с отношениями с отцом, учителем, руководителем. Также аспект Солнца на третий дом гороскопа дает какие-то, в том числе, силы бороться за что-то, либо необходимость вот прикладывать какие-то собственные усилия, но это может быть спорта немножко больше в вашей жизни станет, может быть ваша значимость повысится, престиж, вот есть такое классное слово. По этому транзиту Солнца может немножко ваш престиж повышаться в чем-то, то есть когда вас, например, выбирают старосты, вот это тоже такое может быть. 20 ноября будет новолуние в вашем девятом доме гороскопа, в этом же доме, который отвечает за отца, учителя, руководителя, за религию, за наше мировоззрение. И новолуние в девятом доме может давать, кстати, какое-то новое мировоззрение, вот что-то для вас открылось с новой стороны. Также это могут быть перемены в руководстве на работе, начало нового обучения, рождение ребенка тоже, кстати, тоже у кого-то может быть изрыв или зачатие, или рождение ребенка. И новолуние в девятом доме может давать даже зарубежную поездку, такое что-то. С 23 ноября по 29 ноября Меркурий будет ретроградным в вашем 8 доме гороскопа. Это возвращение Меркурия в дела октябрьские. Что вы там в октябре хотели сделать? Особенно связанное с расхламлением, особенно связанная с продажей недвижимости, транспорта, с какими-то, может быть, срочными переездами. Особенно если вы, может быть, хотели сходить к психологу, немножко душу свою полечить. Вот это вот будет возврат такой. Если вы хотели выходить из каких-то коллективов, вы можете в этот период возвращаться в какие-то коллективы. То есть будет откат в дела октября, которые вы не доделали, либо сделали неправильно, либо в тот момент не смогли вообще их сделать так, как надо, так, как вы хотели. И вот эти дела, которые касаются недвижимости, транспорта, именно продажи, очистки какой-то, то есть расхламления, может быть, избавиться от каких-то старых вещей, от работы с психологом тоже и вот выхода из каких-то коллективов. С 26 ноября по 20 декабря Венера будет идти по вашему 9 дому гороскопа, который тоже вот отвечает за вот это вот все отца, учителя, руководителя. Транзит Венеры по 9 дому гороскопа — это, во-первых, подача документов, запросов каких-то отцу, учителю, руководителю в госорганы, в госструктуры, то есть, например, пойти с заявлением там куда-то на что-то, либо прийти к руководителю, написать заявление на стол, положить, что вот хочу то-то и то-то. То есть запросы какие-то в официальные органы, письма, может быть, писать, переписки с иностранцами могут быть любовного характера, либо по поводу машины. То есть эти, кстати, переписки, которые у вас могли оборваться, например, они могут сейчас возобновиться. Когда Венера выйдет из 8 дома гороскопа, это прямое прям
указания на какие-то переписки, договоренности, на какие-то новости, получение каких-то новостей и так далее. Вот все, что я говорила в начале видео, все, что оборвалось, оно может возобновиться. И в этих вопросах уже будет больше удачи, больше благоразумия какого-то и так далее. Но также транзит Венеры по 9 дому гороскопа может давать какие-то тайные договоренности с этими вот людьми 9 дома, отцом, учителем, руководителем, какими-то духовными людьми, наставниками какими-то. И может быть смена руководства тоже. Я бы даже сказала, что у некоторых рыб, у братьев и сестер, тут такая интересная тенденция, особенно у младших братьев и сестер, будут какие-то в этот период торжественные мероприятия, типа, может быть, там брат вышел, женился, а сестра вышла замуж, потому что все так для братьев и сестер тусуется вот вокруг личной жизни, и вы как будто бы к этому тоже причастны каким-то образом. И с 29 ноября по 6 декабря Меркурий уже выйдет из ретроградного движения в вашем 8 доме гороскопа, даст вам возможность завершить вот эти вот все вопросы, связанные с продажей недвижимости, транспорта, с расхламлением, с работой с психологами, может быть, с переездами, налаживанием отношений тоже с мамой. Или если у мамы был какой-то жизненный кризис, то выход из жизненного кризиса, вот такие истории. И в том числе смена коллектива, например, перейти из отдела в отдел. Если вот вы возвращались в эту историю октябрьскую какую-то, то будет окончательный переход из какой-то команды, или в отношениях тоже расставить точки над «и». Такое может быть по выходу Меркурия, договориться о чем-то, распределить, может быть, обязанности в семье, в финансах. Это все уже по тому, как Меркурий будет в прямом движении. То есть он уже даст возможность октябрьские особенно дела доделать. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на ноябрь 2025 года для рыб, восходящих, солнечных и лунных. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев, обратной связи. Ну, а если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока.